Хотел поблагодарить фракции э, рыбное место, место» и ну, депутата Хоруженко, который выносил это проект решения, фракции партии «Региону», фракции «Коммунистов» и фракции «Фронта земли». И именно эти депутаты поддержали, в полном составе, которые присутствовали на сессии, все они поддержали. Так, так мы набрали 38 голосов, ну и, соответственно, и городской голова. И керевник фракции И я керев... быстро mm -hmm. подяка, конечно, керевнику фракции «Бюд» Александру Лысину. <голосовал> <голосовал> То есть это если человек с фракции проголосовал, и для меня, собственно говоря, стало ясно, что обвиняет фракцию Бакивщина и группу Единисть, кроме общего, об, ну, общей бывшей партийности. Но это любовь к земле. Вот. На самом деле просто была не совсем понятна риторика депутатов городского совета Бакивщины в плане того, что там, ну, там незаконно. Вот у нас есть правила, которые мы разработали три года назад, они до сих пор где-то под сукном. Когда их попросили дать пропозиции, то есть был ответ, это бред, мы это оспорим. То есть если у вас есть готовый проект решения, выносите. Вы депутаты городского совета, некоторые по второй каденции уже. И когда они говорят, что они их проект решения где-то потерялся, или его кто-то не выносит, ну это выглядит смешно и глупо. А тем более, когда это говорит профессор, ну, совсем как бы, уважением господин Триженко, но это, было, это выглядело смешно. Мы будем все-таки прод продолжать, продолживать лоббировать это решение. И действительно, как говорил Олег Слайд, что городской голова будет выносить на майскую сессию, оно будет распечатано во второй книжке первым вопросом. Я уже как бы это даже знаю. Вот, потому мы как раз, я думаю, те фракции, которые голосовали, более, возможно, либо более мобилизируются и придут полным составом, проголосуется уже больше там, 38 человек и будем работать в фракцией Бахивщина. То есть, потому как на, ну, вот, если политически смотреть, то это больше в их интересах, потому как в основном то, что в прошлой каденции, что в этой обвиняли в коррупционных действиях именно и, и было бы логично, чтобы именно они были инициаторами таких решений, а не упирали.